Ну что, по-прежнему 1-0 в пользу Кати. Едем дальше, слово номер 3. Третье слово гораздо проще, чем первые два. Третье слово «ужик». Успел. Да, и кто этот ужик такой? Ёб твою мать, блядь! Ёб твою мать! Охуеть просто! Ты шо? Сиди в машине. Сиди в машине. Ёб твою мать. Вообще жесть. Вообще совсем не интересно. Более того, они понимают степень рисков и опасности, да. Потому что, да, безусловно, они застрахованы и на треке. Но в 90 случаях из 100, если ты упал на треке, Блядь! Приглашена к нам в студию. Этот человек занимается много таких проблем, онкологии в том числе. Да сука ты ебаный в рот, блядь! Добрый день. Я сегодня представляю наиболее уязвимую категорию пациентов. Это пациенты, которые болеют Твою мать! Ёб твою мать! Вот твою мать, ни хера себе, блядь. Охренеть.
Бля. Ну, давай лучше алкаша зайду. Он хотя бы стихи знает. Какое-то веселье. Мне вообще бесит, когда люди лезут в мою личную жизнь, даже если это мои друзья. Там сейчас с одноклассницами, у них всех есть дети. И они, знаете, такие одержимые мамаши, потому что они весь вечер разговаривали. Нахуй. Съездили, блядь. Ох, блядь. Регистратор включен? Я пошутил, а ты не поверил. Живой? Блядь, ты что? Вырезай. Не, подожди. Да. А что случилось? Вот. Открывай. Он это, живой. И живой, почти. Даже сказать. Ёбаный в рот, блядь!